Итак, мы продолжаем. То, что я вам показала, я показала в замедленном виде. Но когда мы будем делать с вами полную гимнастику, мы будем делать это очень быстро. И вся она займет у нас не более 20 минут. Сейчас мы просто продолжаем ее изучать. И следующее наше движение будет связано с ушами. Как вы помните, на ушах очень много разных точек. И мы с вами начинаем их стимулировать. Начинаем с мочек ушей. Пожалуйста, возьмите свои мочки и как следует их потяните, растяните и потрите. Дальше поднимайтесь по верхнему хрящу, внешнему, и тоже его как следует проминайте. Не жалейте. Дайте ему, пожалуйста, возможность ожить. Поднялись до самого верха и начинаем уходить в глубину. Следующий хрящик проминаем. Проминаем нашу всю ушную раковину как следует. Цепляемся за козелочек. Его очень хорошо тоже проминаем. Мы таким образом стимулируем наш мозг. Теперь беремся за ушки и поднимаем их вверх, в стороны, вниз и прокручиваем вперед и назад. Наши уши начали гореть, а это значит, что туда пришла свежая кровь, энергия, и таким образом стимулируется все наше тело. А теперь взяли вот так ручки и протянули назад наши уши, прижав их к голове. Очень хорошо. Теперь опять распределяем энергию. Вздохнули и выдохнули. Посмотрите, чтобы ваши руки, они были наполнены светом, и вы распределяете эту энергию по своему личному пространству. Следующее движение связано с подбородком. Подбородок у нас всегда требует тоже большой активности. Возьмите, пожалуйста, нижним большим пальцем снизу подбородок и обнимите его. Вот так. Тоже очень активно его протираем. Скручиваем. А следующее движение очень-очень важное. Оно связано с нашей шеей, щитовидкой, и тоже ее активизирует. Возьмите вот так кулачки, да, согните их, и вот таким образом всю лимфу поднимайте к узлам. Тут очень важные лимфатические узлы, и мы запускаем лимфатическую систему очень активно. Вот таким образом. Вот это движение надо делать много-много раз в течение дня, чтобы у вас здесь было очень все хорошо. И опять распределяем с вами нашу энергию. Вдох и выдох. Теперь займемся с вами шеей. Шея – это такой интересный инструмент, который нам необходим в жизни. Но часто мы забываем о нем и не даем ему возможности хорошо работать. И поэтому, пожалуйста, сейчас не забывайте о том, что шею нужно крутить. Начнем мы с очень простого упражнения, но я вас попрошу делать это медленно сначала и прислушиваться к себе, чтобы, не дай бог, не навредить. Итак, мы просто делаем простое упражнение, не забываем про стойку нашу и улыбку. И с улыбкой поворачиваем в сторону нашу голову. Конечно, вы почувствуете хруст, потому что это естественно, у нас там очень много застоя. Несколько раз. Теперь делаем такое же движение, но только к плечику.
продолжаем. Можно немножечко делать это с движением, кому удобно. Если у вас немножко кружится голова, то лучше этого не делать. И теперь повернем назад побольше уже. Мы чуть-чуть разогрели нашу шею. И теперь пофиксируем вот эту граничную точку. Дотянули и чуть добавили. Повернули и чуть нажали. Тоже очень, пожалуйста, аккуратно. Теперь наклоняем голову вперед, назад, вперед, назад. Но, как вы помните, не забывайте, пожалуйста, про то, что нужно тянуть макушечку вверх. Да? То есть мы натягиваем макушечку вверх и наклоняем вперед, кладем подбородок на грудь и опрокидываем назад. На грудь и назад, вытягивая шейку. Да? Не ломая ее, а именно вытягивая. И теперь сделаем легкий поворот вокруг шеи. В одну сторону и в другую сторону. Теперь представьте себе, что на вашем подбородке карандаш. И мы карандашом рисуем диагональ. Смотрите, как это происходит. Вот именно подбородочком мы рисуем диагональ вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. В другую сторону. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. А теперь этим карандашом рисуем прямоугольник. Фиксируя в уголках. В одну сторону и в другую. А теперь осталось еще одно упражнение. Это бесконечность. Давайте попробуем этим же карандашом, то есть нашим подбородком, нарисовать вот такую бесконечность. Очень хорошо. Теперь распределяем энергию опять, сбрасываем все напряжение. И вдыхаем, и выдыхаем, вдыхаем и выдыхаем. Походили немножко, чтобы лишить свое место вот такой сгущенной энергии. Немножко сбросили энергию, пошли дальше. Теперь наше с вами упражнение будет касаться дыхания. Оно называется лебединое дыхание. Это очень интересная практика, древняя практика, которая пришла к нам от казаков. По крайней мере, я об этом узнала. И делается оно тоже очень просто, но в то же время нужно будет внимательно наблюдать за собой. То есть в какой раздел легких у вас направлено ваше внимание, туда идет энергия. У нас с вами 3 отдела: верхний, средний и нижний. Вот этот отдел, он самый у нас редко используемый, поэтому там часто могут быть всякие застои. Сейчас мы проработаем все 3 отдела. Как это будем делать? Пожалуйста, вытяните ручки впереди и соберите вот так, чтобы локти у вас не опускались, а именно были на уровне плечей. Делаем вдох и 2 раза движение. Посмотрите, пожалуйста, и повторите. Вдох и выдох. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Вдох, выдох. И немножко с поворотом. Вдох, это будет выдох, вдох, выдох, вдох, выдох, вдох, выдох. Сейчас мы проработали с вами верхнюю часть.
переходим на середину. Для этого руки нам нужно с вами поставить впереди. И сделать вот такие ножницы. Не очень большая амплитуда, просто делайте это побыстрее и вытягивая руки из плечей, то есть с натяжением, да, чтобы у нас вот здесь вот было натяжение. Вдох идет на каждые 5 движений. Вдох, выдох, вдох, выдох, вдох, выдох. Руки устают, но вы все равно делаете. Потому что очень важно, чтобы это действительно проработать вот этот средний отдел наших легких. Для этого, чтобы легко было делать движение, улыбайтесь. Ну вот, а теперь мы перейдем к нижней части. И вот движение тоже очень простое, но любопытно, что оно тоже помогает нам проработать нижнюю часть. Также вытягиваем руки, также натягиваем и вытягиваем их с плечей, но движение у нас вот такое. Его называют буратиной. Вот такое движение. И также мы делаем 5 движений на вдох, 5 движений на выдох. Вдох, выдох, вдох, выдох. Обязательно дышите, не затаивайте дыхание. Для того, чтобы было легко делать это упражнение, улыбайтесь. Вдох, выдох, вдох, выдох, вдох, выдох, вдох, выдох. Ручки устали, но мы все равно еще чуть-чуть поделаем. Вдох, выдох, вдох, выдох, вдох, выдох. Включайте энергетику, и тогда вы будете это упражнение делать бесконечно. Вдох, выдох, вдох, выдох. Молодцы. А теперь вот делаем, не опуская ручки, делаем вот такое движение. Вот это движение, оно связано с капиллярным дыханием. И вот таким образом мы с вами очень хорошо помогаем очиститься нашим капиллярам, всей нашей капиллярной системе, и хорошо тренируем сердце. Помните, да, когда мы сдаем кровь, то нам все время говорят: накачивайте кулачком энергию. Вот сейчас мы с вами накачиваем наши капилляры и даем им возможность очиститься. Немножко тяжело, но при этом улыбайтесь. Делаем, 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 еще чуть-чуть, еще чуть-чуть. Ну вот, уже хорошо. А теперь резким движением, собрав кулак ручки, сбросим все напряжение. И еще, и еще, и еще. Потрясли ручки. И следующее движение тоже дает нам возможность очистить капилляры. Возьмите, пожалуйста, ручки, прижмите локти к себе, а верхнюю часть рук освободите. И вот так вот потрясите руками. Вот такое вот движение. Смотрите, вот так потрясете руками, потом постучите, как будто по барабану, потом навстречу друг другу, вот так похлопайте, помашите, машите на меня, машите, улыбайтесь при этом, пожалуйста. И вот так вот порадуйтесь, посбрасывайте, порадуйтесь. И еще взяли в кулачки и сбросили, еще в кулачки и сбросили. Вы чувствуете, что уже энергии у вас стало гораздо больше, да? Теперь мы сделаем следующее движение. Оно уже будет захватывать наше все тело. И поэтому мы с вами поднимем ручки вверх, прогнемся и соберемся и наклонимся, выдохнем. Вдох, выдох, вдох, выдох. И вдох, выдох. И распределим нашу энергию. Энергия распределяется
по всему нашему личному пространству, по нашему шарику. И еще разочек, вдох и выдох. Ну, а продолжение в следующем видео.